стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит и кто на пороге стоит в ближайшее время. Делимся этим раскладом и жмем на сердечко для энергообмена. Если вы хотите получить личный полный расклад, пишем в WhatsApp или Viber, ссылка в шапке профиля на мои контакты. Стучит. Стучит какая-то тревога на вашем сердце будет. Стучит какая-то ссора, какой-то разговор спорный с мужчиной, из-за которого будет горько. Мужчина, который будет ставить свой принцип, мужчина, на которого вы полагали, надеялись, он как-то поменяет свои решения. Гремит. Гремит тоска по человеку, по королю, по которому вы будете скучать. К вам также должны прийти какие-то деньги, но они дадутся вам очень-очень непросто. Деньги, которые к вам придут, из-за них нужно будет приложить очень много усилий. Что на пороге стоит? На вашем пороге стоит какое-то ваше разрушение из-за какого-то обмана, из-за какого-то, возможно, даже предательства и неискренности людской идет к вам разрушение. Но вы не должны опускать руки. У вас будет два варианта. Либо опустить руки и сдаться, либо стать сильнее и получить исполнение своего желания. А оно будет вас благодаря вашему сражению. Колесо фортуны вам падает, исполнение желания за ваши старания, за ваши труды исполнится ваше желание, которое вы для себя заветно загадали.